Из Урицви Гринберга. Птицы детства. Птички, птички далеких пленительных лет, помню ваше порханье, чириканье. Я же был мальчишкой тогда, я крошил для вас хлеб. Улетели, и в памяти нет меня даже, да и я улетел, чтоб в окрестностях храма птиц кормить на брегах Иордана. Лето, зелены сочные буга луга, в небесах облака, как стада луговые. И неспешно несет свои воды река, и неспешно плывут по реке облака, и трепещут леса под рукой ветерка. Сладость ягод и ужас впервые. Да, теперь я не тот, и меня не вернуть в воды буга той давней порою. Та вода мне теперь по колено, по грудь, но мальчишкой хотелось мне в небо нырнуть. Я шагнул и накрыт с головою. Тут бы мне и конец, но прохожий еврей услыхал мои вопли и в ту же минуту оказался в воде. До конца моих дней я спасение свое не забуду. До конца моих дней отражаюсь в реке моей юности. Болен не бугом, но небом, и предчувствие чуда, как в том пареньке, тех же птичек кормлю тем же хлебом.